Вообще, что здесь вы представляете сегодня? Здравствуйте, меня зовут Короткий Женя, мы тут представляем открытую лабораторию электроники «Лампа», которая работает в КПИ, как раз на факультете электроники. Мы вообще хостимся на базе кафедры конструирования ВМ на факультете электроники. Но ну, в, в эту лабу могут, в принципе, любые люди приходить. Мы тут показываем некоторые платы, которые у нас в лабе есть и с которыми могут работать, в принципе, любые люди без ограничений. Вот и к нам люди приходят, берут эти платы, учат электронику, а мы им можем посоветовать хорошие онлайн-видеокурсы на украинском, на русском по изучению любого направления электроники. Такие дела. Они смотрят эти курсы работают на платах что-то учат что непонятно у нас спрашивают очень крутая тема для бесплатного интересного изучения электроники вот зацените банановая пенина сделала Здесь... что это за бананы а, обычные бананы ну Женя они шутят что это определенный сорт специальный музыкальный на самом деле сюда можно любой фрукт подключить и собственно сделать такое вот интерактивное пианино. Оно выглядит прикольно, но на самом деле принцип там очень простой, и любой человек, который хоть чуть-чуть знает электронику, его может там за 20 минут собрать. То, что электронику не знает, но если ему рассказать, какой-то воркшоп сделать, но ну, он реально за час, за полтора разберется, как это работает. Ну и как это работает? Ну, работает очень просто. Вот есть Ардуина, она измеряет емкости на вот этих вот входах. А у банана относительно нулевого потенциала земли есть какая-то емкость. У человека тоже относительно нулевого потенциала земли есть какая-то емкость. Когда человек дотрагивается к банану, емкость человека суммируется с емкостью банана, суммарная емкость увеличивается, и программа, которая считывает емкости, понимает, что раз емкость увеличилась, значит кто-то дотронулся, и включает звук с какой-то частотой. Это тот Ардуино, она динамик может включить, может выключить. Подает на динамик напряжение с определенной частотой Ардуино. Вот. И так для каждого входа детектируется касание к банану, если есть касание Звук включается, если нет касания Звук выключается Всем этим Ардуино Леонардо управляет Как-то влияет на состояние банана? То, что оно подключено? Я не, я не гарантирую, что никак на 100%. Но а какими-то магнитными волнами? Не, я, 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 я не вижу каких-то причин, почему оно. Я думаю, больше влияет, что к нему пальцами прикасаются, я так заметил. У нас они лежали одной стороной вниз, и вот та сторона, короче, к которой люди много пальцами прикасались, она, короче, начала портиться. Я их потом перевернул, с другой стороны они были почти свежие. Сейчас уже и здесь тоже, видите, так они пожелтели, ну... Почти... А были свежими, да? Ну, с утра были свежими, да, сейчас так подустали, затягали их, приуныли. Ага. Да. Какие будут новые поставки в, ну, в лампу всему? Ну, смотрите, на самом деле я вот сейчас не знаю какой-то такой архитектуры, которые у нас нет, популярной архитектуры. У нас есть, в принципе, вот эти все популярные Ардуины, Галилео, Эдисон, э, у нас есть STM32, у нас есть платы для изучения разработки микросхем FPGA, у нас есть вот такие вот крутые платы для изучения аналоговой схемотехники. В принципе, почти все, что надо, у нас есть. Мы хотели э, приобрести компоненты для создания какого-то серьезного коптера. Мы сейчас ищем на это деньги, чтобы большой квадрокоптер, например, сделать. Это то, что нам надо. Час Intel выпускает новую плату Genuino 101 на базе там своего нового чипа Intel Кюри Це будет ще круче, чем Intel Galileo. Мы хотели бы такую плату тоже у Intel получить. Попробуем как-то с ними связаться, выцегонить у них такую плату. А, вот, То есть, в принципе, по поставкам я вам скажу, у нас очень много железа, и нам какое-то специфическое железо уже не надо. Надо просто приходить к нам и учиться. А по поводу планов, то мы планируем больше воркшопов проводить. Мы в этом году два воркшопа уже провели, а в будущем планируем где-то проводить один воркшоп в две недели. Разные воркшопы по Arduino, по разработке цифровых микросхем, по созданию своих процессоров на вот этой вот плате, там по проектированию печатных плат очень много у нас плану дай бог это все воплотить. Жизнь нет на прошлой выставке. У нас с вами был была машинка, да? Ну, а сейчас, сейчас уже есть. дрон. Ну, сейчас уже мы <с апгрейдили немножечко. Давай рассказывай. Начали все-таки сделать. На прошлой выставке мы давали возможность прокатиться на. На гусеничной платформе вот. и а на этой выставке ну, мы, мы рассказывали что мы планируем сделать как раз управление для квадрокоптера вот и на протяжении лета вот было свободное время как раз этим занялись вот и у нас получилось сделать первый такой еще конечно сырой но рабочий прототип для управления для летательных аппаратов а что дальше делать будете с этой технологией дальше будем совершенствовать чтобы было а, более интуитивно понятное управление для а, будем создавать аппаратуру для больших коптеров, ну, то есть это пока игрушечная версия, чтобы а, меньше затрат. ну во-первых при крушении этого коптера меньше затрат получается, а для большого коптера там ну, дорогостоящие детали. И нужно наверное дизайн перчатки уже менять. Да, конечно. Потом будет а, все будет умещено в один корпус, будет а -а -а. находиться на запястье. Вот, то есть а, вот это всего а не вот будет. Этого всего не будет? Нет, будет это всего не будет. коробочка штука. с мощным передатчиком, для, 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 да. чтобы да, на больших расстояниях работать. Вот, А сами порослеты будут небольшими, чисто на запястьях находиться. То есть не будет. И для детей они тоже будут подходить? Конечно. Да. Да. Хорошо, полетаем? Да. Одной рукой он управляет полетом, а второй а, рукой поворачивает. А левая полетом. рука управляет э, газом и рысканием. Рыскание – это вращение вокруг ага. своей си квадрокоптера. А правая рука управляет креном и тангажом. Это вперед, назад, влево-вправо. Наклонения. Наклоны. Конечно, довольно опасно летать, когда да. столько людей желательно не трогать. Девочка. Еще все нравятся сунуть туда палец. Но может его немного покалечить, да? Да, немного. Немного. Тяжести коптера. Если он будет большой, то не будет тяжело как-то рукой его поднимать? Нет, это абсолютно не зависит. Нет обратной связи. Тут ты выставил значение рукой, он взлетел. Нет обратной связи. Ты же не почувствуешь его вес рукой. Ну, регулятор. Он просто знает, чего ему нужно достичь. И если коптер это может, он сделает такую.